уже подготовилась к зиме? Я же в норку натаскала. Запасами зимой не пропаду. Ой, а чьи это уши? Это же зайчишка. Скоро я поменяю шубку на беленькую новенькую. Теперь они холода не страшны. Кто же там шуршит? Ёжик, а ты готов к зиме? Вот несу листья в норку, чтобы всю зиму было тепло. Ой, что это? Здравствуй, Белочка. А ты к зиме готова? Я все лето собирала шишки и орехи, сушила грибы и все мои запасы в дупле. А это чей нос? Это же лиса. А ты, лисенька, успела подготовиться к зиме? Шубку новую надела, ялкою пушистою. Волосы мне не страшны. Здравствуй, лось. А ты к зиме подготовился? Я сбрасываю рога, они мне зимой не нужны. А чтобы не замерзнуть, я нагуляю жир. Здравствуй, хомяк. В защёчных мешках я несу зерно. Делаю запасы на зиму. А вот и летучая мышь. А как ты будешь зимовать? Я уже нашла пещеру, где буду зимовать. Вот так готовится к зиме. В нашем